Здравствуйте! Вас приветствует магазин DDV. Один из самых атмосферных элементов интерьера в Новый год – это камин. Если он у вас есть, я считаю, что ему нужно придать максимум значения. Украшаем источник тепла и уюта вместе с нами. В нашем магазине вы можете найти для этого все, что угодно. В первую очередь еловый ламбрекен. Его можно украсить игрушками, ягодными ветками или, как у нас, гирляндой. Поддержим добрую традицию, развесим рождественские носки для подарков. Добавим свечей и милейшего Санту. А далее, конечно же, нужно развести огонь в самом камине. Вот и все. Теплый уголок стал еще теплее ко встрече Нового года. Осталось собраться с семьей и ждать чуда в самую волшебную ночь в году.